Привет, друзья! Сегодня поговорим о частой причине сопения и храпа у наших домашних кошек. Это брахиоцефальный или брахицефалический синдром. Названия разные, но болезнь одна и та же. Поговорим о симптомах, кто чаще болеет, почему это происходит, как лечат и что может произойти, если не лечить. За моей спиной вы видите кошек, которые страдают этой болезнью, брахицефальным синдромом, и выражен он у них в разной степени. Болеют чаще всего экзоты, персы, британцы, то есть те породы, у которых есть изменение лицевого отдела черепа. То есть мордочка у них приплюснутая, такая интересная, но интерес этот не очень хорошо отражается на дыхании, потому что дыхательным путям, вот этому всему аппарату приходится умещаться в небольшом ограниченном участке, заговариваюсь уже, что затрудняет прохождение воздуха. А если еще и узость ноздрей мы наблюдаем, узость преддверия носовых ходов, то представьте, я сейчас вам покажу схему. Вот такая схема, срисовал с учебника и отметил важные участки. И вот вы наблюдаете узость ноздрей, преддверия носовых ходов, воздуху проходить трудно, и это тянет за собой увеличение мягкого неба. Отметил на картинке. Мягкое небо увеличивается, утолщается, затрудняет еще больше прохождение воздуха, что вызывает изменения в гортани, трахее, и у нас получается уже несколько участков, на котором воздуху проходить трудно. Это преддверие носа, носовых ходов, узость самих ноздрей, мягкое небо и изменения в трахее. Круг у нас замыкается, потому что животному приходится дышать в нагрузке, воздух под давлением проходит, отрицательное давление. Это то же самое, что вы накачиваете камеру автомобильную, допустим, через маленькую трубочку, соломиночку, но только все наоборот, тут вдох идет. Это вызывает отечность слизистых оболочек, которые выстилают дыхательный аппарат. Слизистые оболочки изменяются, утолщаются и еще больше затрудняют прохождение воздуха. Вот такой порочный круг. Какие симптомы мы будем наблюдать при этом? Сопение, храп, особенно усилится во время сна, во время физической нагрузки, в жару, когда животное попало в экстремальную ситуацию, то есть стрессовая обстановка. Если процесс будет усугубляться, на всех участках замедляться продвижение воздуха, то, конечно, пострадает и сердечно-сосудистая система, потому что все взаимосвязано в организме, и нарушение одного приводит к нарушению другого. При этом будет кислородное голодание, мы будем видеть бледность слизистых, синюшность, храп усиливаться, такие булькающие звуки при вдохе-выдохе, выделение из носа. Животное может терять сознание, особенно при жаре, какие-то судороги будут наблюдаться, утомляемость быстрая, одышка и при этом тяжелое дыхание. Прям как в нагрузке постоянно работает и грудная, и брюшные мышцы. И в итоге все это привести может к гибели. Как лечат? Хирургически расширяют носовые ходы, если не запущен такой случай, и на этом все останавливается. Если уже животное болеет длительно и мягкое небо затронуто, тогда удаляют, укорачивают это мягкое небо. В остальном лечения другого нет, только хирургически. Если у вас не запущенный случай и затронут только ноздри, вот вы видите узость ноздрей у кошки, то можно сделать это, практически любой ветеринар сделает. Если уже осложненный случай, то нужно обращаться к хирургу опытному, потому что операция на небе, на мягком, вызывает отечность тканей. И у животного и так уже отек есть, а после операции он усилится, животное может погибнуть. Поэтому рекомендуется до операции стабилизировать животное, убрать отек, а потом оперировать. Не все просто могут, не во всех клиниках можно сделать эту операцию нормально. Поэтому учитывайте. Если вы боитесь делать операцию, бывает такая ситуация, чем вы можете облегчить жизнь животного? Не делать экстремальных ситуаций, не повышать температуру окружающей среды, купить кондиционер, физически не нагружать,
в крайнем случае применять какие-то противоотечные препараты. Ну, наш любимый дексаметазон, фуросемид, преднизолон, то есть снять отечность. Но это не лечение, друзья, это просто пожаротушение, когда животное уже задыхается и никак ему другим способом помочь нельзя, можно применить эти препараты. Они отек снимут, и кошке станет легче. Но это не лечение. Запомните, лечение одно, только операция. Но есть профилактика, правильный подбор пар, чтобы не было никаких близкородственных скрещиваний. Приобретать животное, которое не имеет приплюснутой мордочки. Берите простых животных, у которых нет таких нарушений. И в случае каких-то изменений анатомических принимайте раннее лечение. То есть, если увидели, что ноздри сплюснутые, узкие, нужно обратиться к доктору, подрежут эти ноздри, и все будет нормально. Друзья, теперь я хочу вам показать небольшой отрезок, небольшое видео, где вы услышите, как дышит кот с очень запущенным случаем. А потом уже послушаем нашего эксперта. Итак, пока, друзья. До новых встреч. Ой-ой-ой, как не повезло котику. Что ж у него с носиком-то, бедняга? Вдохнуть не может нормально. О, а может и у меня такая штука развивается? Я помню, что у меня мама была, британка вроде бы. Может, мне передалось по наследству? Ну-ка, подышим. Вроде нормально. Но на всякий случай нужно пройти полный осмотр. Ну-ка, посмотри мне в ноздри, все ли нормально у меня. И сердечко нужно проверить. Ой, как не повезло котику. Теперь я опять спать не буду всю ночь. Насмотрелся ужасов, как обычно. Ой-ой-ой-ой-ой.